скифский браслет традиционный наш, в нашем исполнении. Вот так он был задействован, и потом шпилька входит. Тут наши грифоны есть, мы изобразили грифонов, скифы постоянно и грифонов, но они по-своему изображали. Грифоны, олени, бараны, тут разное есть. В стенах этой мастерской рождаются настоящие произведения ювелирного искусства. Кольца, браслеты, колье – каждое украшение уникально, второго такого нет. Но всех их объединяет одно – они выполнены в традиционном скифском стиле. В руках умелых ювелиров металл приобретает причудливые формы, украшенные изображениями оленей, грифонов, барсов и других животных, а также замысловатыми орнаментами. Отталкиваемся от раскопочного материала, а так возрождаем скифо-сарматскую культуру. И поэтому там непочатый край всего этого красивого. Мы вообще-то можем с любым металлом работать. Работаем с бронзой, с мельхиором, с серебром можем, с золотом работать можем, латунь. Ну, чаще всего бронза, латунь. Мы возрождаем скифо-сарматскую культуру. И чаще всего у нас бронза, латунь, мельхиор и серебро. Мастерская «Орион» работает уже около 30 лет. Лучшие экспонаты хранятся в частных коллекциях. Среди них первые лица государства, известные деятели культуры и ценители искусства. Почерк Аслана Алборова, основателя мастерской, узнаваем и неповторим. Вместе с ним здесь работает творческая команда художников по металлу. Ну, у нас своя ювелирка. Мы не подражаем никому. Мы если что-то делаем, вот, ну, допустим, таких браслетов я сам не видел нигде. Только вот приблизительно раскопочные материалы, там какие-то приблизительно что-то рядом. А так мы стараемся не подражать никому, а сами делать это все. Рождение каждого экспоната – процесс творческий и даже в какой-то мере сакральный. Чтобы воплотить ту или иную идею, нужно сначала сделать эскиз, продумать, из каких материалов будет изготовлено изделие. Зачастую, помимо металла, ювелиры используют рога животных, мех, кость и кожу. Изделия предпочитают делать похожими на те, которые нашли при археологических раскопках. В данный момент работа идет над скифским боевым ножом. Оформление вот начинается потихоньку. И потом уже технологический процесс. Пайка, гравировка, полировка, шлифовка. Раз мы в этой теме работаем, скифо-сарматской, естественно, звериный стиль у них, это их характерная черта. Изображение различных зверей, оленей, барсы, грифоны, бараны. Ну, в общем, и звериный стиль. И вот стилизованно, они изображали животных стилизованно, ну мы тоже стараемся их стилизовать. Не чистую копию, вот, например, барс, а ну стилизованные, в общем, изображения. Передать свое мастерство, знания и опыт. В мастерской «Орион» вырастили не одно поколение ювелиров. Братья Алборовы помогают освоить азы будущей профессии и отточить мастерство студентам Владикавказского художественного училища и 7-го многопрофильного техникума Владикавказа. Каждый квартал они присылают нам по 6-8 человек, ну, чтобы мы обучали на практике, и они делают здесь свои работы дипломные. У нас на выпуск все они делают. Мы также им предоставляем все материалы, все помещения безвозмездно, все. И они с нашего материала все делают себе дипломные и учатся. Посмотреть на уникальные экспонаты стало возможным благодаря открытию выставочного зала. Здесь для жителей и гостей республики подготовили экспозицию, которая дает представление о том, как выглядели и во что были одеты скифские воины. Это полная реконструкция. Это с кости была кольчуга. Вот они вот так, вот полная реконструкция. И так она была. И после уже, когда пошло железо, тогда уже и начали делать кольчугу железную, а до этого всего была
кожаная и костяная. Двери выставочного зала открыты для всех ценителей оружия и ювелирных украшений. Полюбоваться экспозицией можно абсолютно бесплатно. Выставка работает в будние дни с 10 утра до 5 вечера. Елена Смирнова, Давид Хамицаев, Хета Колбегов, 15 регион.